Вот это вот хоровод. День равноденствия, поэтому мы собрались. Нет, шикарная, подаю поближе. Кадр будет хороший. Раз, два, три, радость, лови! Народ эгегей, всем привет! Раз, два, три, радость, лови! Кто? Будем через костер прыгать? Опа, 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 тра-ля-ля-ля-ля. Юлиан, скажи привет. Эгегей! Эгегей! А, Игорь, где Игорь? Помнишь, это мы раскачивали? Да? Ух, смотри, какие эти летят. Да, Прикольно как. Надо сфоткать их. да, давайте профоткаем. Прям, смотри, какие летят. Какие классные искры. Пипец, я фокус навел. Сфоткай меня, Юлян. Смотри, я фокус навел на искры. Сфоткай меня. Шикарные искры. Да. Сфоткай меня. Какое-то пятно. Юлян, я знаю. А тебя не видно. Да блин. А стой, стой, встань, я сейчас вот так сделал. Ну, Юлян. Зато видно. Да-да, вот сейчас видно. Сюда смотри. Ну что ты что фоток делаешь? Да, все. Ну все, я прямую трансляцию вырубаю. А, ты на прямой трансляции был? Эй, народ. И вот наша дикая надежда. Дикая надежда? Ты опять Надежда меня? 3. Дикая надежда 3, да? Дикая надежда 3. Эй-гей-гей. Вообще классные искры. Серега, борода сгорит. Блин, я тоже так хочу. Че вы это? Юлиан пошел в забег. Юлиан, молодец. Ему полететь, его бороды нет. Вау, тут такой туман. Костерчик прикольный. Юлиан, молодец. Смотри, да? Прикольно. Да, такой небесный костер совсем. Сейчас уже будет рухать. Че, боишься? Прикольно. Это 2012, так она искра летела. Вот тут кто просохнуть хочет. Ой, ой. Шикарно. Ну что, пора прыгать. Ага, Пока маленький конечно. не стал. Ага. Давай внутри пробежим. Внутри, да. Прыгать, да, тяжело. Не, ну можно вот здесь. Потому что здесь самое такое страшное. Ну, отчаянно.
Да, я подсвечиваю вас, а то вообще не видно. Что сжигаем? Пожелание или что? Нет, боль. Надо написать, да, и выпить. Лови. Да, да. Сначала подношение, потом сжигаем. Юлян, скидывай. Кого? Боль там, все дела. О, глянь, как она сразу упала. Вот это. Что-то неохота прыгать. Ух ты, подожди, ну. Молодец. Почти, почти. Давай, топчи. Алексей, давай еще раз, я снять не успел. Ну ты не успела, я снял. Юлян, Не кидай. Давай, давай, Алексей, давай. ладно, скажи, что хочешь. Все, смелых нету больше. И вот сейчас ребята начинают бегать. Сейчас, секундочку, Лови, лови, Ладно, лови. не бойся, давай, Алексей, мы за тебя. Сейчас вот этот Мы мелкий, с тобой вместе, да. Смотри, не подскользнись только. Вон там. Не, мы в тебя верим. Ой, Эй, Молодец, молодец. попал. Да. Браво, браво. Браво! Еще желающие есть? Юлян, давай ты. Давай я тебя буду снимать. Давай. Ветку надо давай. подвинуть сейчас, Давай, подожди. давай. Езжай. Фонариком надо светить, чтобы Давай, это видео было. иди. Я тебя снимаю. Подожди, кормят сейчас. Крабы различные. Иди прыгай. Да, вон ту ветку убрать и прыгать можно. Вот эту прям оттащить. Чем ее тащить? Видишь, нечем. Ты не подойдешь. Слушайте, я могу свою кофту забыть вообще. Стой, давай это туда ее кинем. Да можно уже прыгать. Папа! Закиньте ее туда. Народ дружно пошел прыгать. Кто через костер. Да лучше бы туда ее. Лучше внутрь ее. Раз, два, и три, снимай меня. Да. Давай. Надежда пошел. О, оказывается, он такой, да, большой. Да это я понял. Что там, ничего нет? Юлян, там чисто? Юлян? Чисто, давай. Сейчас, подожди. Ну ладно. Ребят, короче, Ты посильнее разбегайся. Беги. всю ауру чистим, снимаем. Выпиваем раз, два, три. Оба, Всё. молодец. Давай еще раз, плохо снял. Все, народ пошел. И еще раз, 3 раза надо. Что тебе снять? Сейчас, снимаем, чистим. Раз, два, три. Опа! Да, народ пошел прыгать через костры. Дружненько. Смотри, пока ноги держишь, можно прыгать. Ну я молодец. Вообще круто, вообще. Лови, радость, лови. Дайте к нам клуб, нам весело, круто, давайте с нами, да. Ребята. Блин, классно. Давай. Лёх. Надо 3 раза точно надо. Да. Ты с нами, я тебя снимаю. Всё, сейчас. Игорь, ты чё? Здоровая, я имею в виду, ну я не в штанах. Да пофиг.
Я всем черпам прыгаю. Давай. Не, у нас, видишь, сразу депиляция произойдет полная. О, чисто. Реально чисто. Игорь, депиляция бесплатная. Ну-ка, разгоняйся правильно. Володя вообще не прыгает. Раз, два, три. Да, сейчас я, да. Молодец. 3 раза, да. Я тебя сейчас засниму. Оба, прыгай через костер, ребята. Давай, еще раз. Еще раз, ребята. Юлиан, ты будешь прыгать? или нет? Да буду я. А? Юлиан. Опа! Оп! Молодцы, Саня. Надо чуть посильнее ему сунуть. Да! Херак, болячка такая, уже еле выносишь ее. Опа, это еще три. Прям с мыслями. Все, снимаю себя, там, честь, бла-бла-бла. Ну, короче, вы поняли. Опа! Юлиан, давай. Давай. Запрыгивай. Я снимаю. Давай. Эй-гей-гей! Опа! Юлиан, пофиг, ты, наверное, перешагнешь. Опа! Оп. Третий раз. Круто. Юлиан, тебя снимать? Шалух надо было брать, кидать в костер. Борода, смотри. Было такое, да. Вот. Игорь, давай! Я в тебя верю. Мы в тебя верим все вместе. У тебя все получается. Слышишь, сейчас. Ну как по? Вот так. Мы тебя любим. Подпалился. Да, подпалился? Игорь, давай теперь. Что ты? Сейчас вот бами там еще столкнулся. Реально, я не понял, ты что? Раз, два, три, эгегей. Ну ты с запасом, Юля, ты 3 таких перепрыгнул. Ну да. Надо было прыгать, когда он повыше. Ну, у меня шорты, они же это такие. Опа! Ну все, народ масло. Пошел бегать. Надежда, стой, где твой телефон? А я их дала. Пошли. Так, короче, сейчас мы прыгаем. Так, вот с этой стороны. Пошире шаг. Там углей, ты что? О, что ты? Давайте Пойдем. реально себе. Поехали. Так, короче, радость лови. Раз, два, три. Эй-гей! Вот так надо. Это и было, Давайте все вместе, ребят. Ну это, кто там наши все? Ну, А что, если ваши Ян, давайте. Игорь. Ой, Ну, в смысле, с нашего клуба. Да. Чей табор? мой. Один туда улетел, другой здесь остался. Вот она, Анна Саксонская, разделяй властвуй. Навязаны рамки, уже это не сразу приходит. Стоп, приземление видно.
О, бежит Игорь Жогов. Смотри. Апа, молодец. Ты не шагнул. У тебя все получается. Загорелся. Шутка. Не, а что, хоровод будем водить? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Видела? Прекрасно. Я видела. Будешь прыгать? А я это... Ой, Игорь, на 3 раза. Ну прыгни, сейчас чуть-чуть пониже. Сейчас заплываю маишка. Нет, ты их поставьте. Я вот уже фонарик чей-то держу. Давай я. А кто ходить по углям будет? Уметь кто? Да. Да, Володя, Как я бы хоть купила это. вот мастер покажи мне углы. Давайте я снимем? Зачем? У тебя наушники сама пройдет. Да? Да. Она просто потом давай. Освобождается от всего. И немножко приятно. Блин, ну может, наверное. Давай, было 9 раз, все нормально. Я понял. Чуть-чуть подгрести. Игорь, ты будешь ходить? Не, вот ходить точно. Оп. Юлиан, ты будешь ходить по Горит, углям? вот подошва горит. Не, А что это? С вышки стоя с аквапарка катнулся, ничего, а по углям это, да? Боишься? Сейчас паленый не встречи в костре. Это тапочки там жарят. Да. Да. Подождите. Самое главное, не столкнуться с ним. Один на встрече, другой другому. Да. Тебя как у этого конь-огонь из-под копыт эти летят. Так и у тебя из-под сандалий искры. Сейчас поменьше станет, мы втроем тогда прыгнем, да? Уже первый проходит пошел. По углям. Я бегу. Акация, они жар будут хороший давать долго. Так, ну где моя хозяйка? Пошли. Пошли, куда пошли? Кристина, год. Чуть-чуть туда. Не-не-не, я Тебя спрашивают. Опять. Иди, Кристина, держи. Егор. Ну сказал же. Вы прыгаете или нет? Да, пошли. Раз, два, три. Иди на Обратно. Иди. И Бежали. зачем схлопывать? Можете кричать. Не, ну схлопнули, все плохое.
Смотрите, будем кричать. Следующий мы сейчас. Ну как? Пойдем вдвоем. Что, уже можно закружить, наверное, хороводик? Выйти купаться и отдыхать. Я бы сказала, у меня тоже твои даже. Втроем будете? Давай. Нормально. А я прыгал уже. Я подсвечу просто, а то люди бегут, не видно их. Я сандали постепенно сгорает. Давай, давай. Тогда прыгаешь без подруг. Подожди, с той стороны беги. Не бойся, давай. Привет. Света. Ты кто у меня? Там теперь шагнуть можно вот так вот. Нет, там поменьше. Змейкой пошел. Свет, ну надо, Давай. плачи. Пошли. Лен, ты будешь защиту говорить? Какое? Прыгаешь, говоришь, защиту. Прочистился, теперь одел. Я только еще не чистился, не тянулся. Правило на мне сломал, слышала? Нет. Который тянет за руки, за ноги. Сварка, короче, лопнула, когда меня тянули. Читу. Да, снимаю и подсвечиваю. Да давайте огромной толпой сейчас все пробежим. Так. Все, побежали, давайте большой толпой. Давайте. Огромной толпой, давайте. Это просто вообще вот прям держи до последнего. Всем. Кто еще бежит? Давайте. Давайте это, толпой прям. Ну, почти. Все, бежим? Готовы? А что так мало? Давайте сзади самое легкое быстро затормозило. А такой паровоз сзади. Давайте, еще раз, да. Чуть-чуть как порядке затормозило. Так, раз, два, три, Да не кричи, погромче. Не, тихо Дайте кричали. третий раз. Тихо Игорь, кричали. снимай, ну что ты? Давай, сейчас, я сниму, подожди. 5 секунд, подождите, не бегите. давайте все. Так, да, ребята. На счет три. Раз, два, три. Неплохо. Так, надо вовлечь еще человек 15. Я массу. Во, смотрите. Все, давайте, все с вами, да. Давайте толпой такой. Только кричите погромче. Паровозик. О, подождите, я сниму. Да я и так снимаю. Подождите, стойте. Выстраивайтесь. Все готовы? Стойте. Давай толпой с нами.
Раз, два, три. Все, народ, давайте на счет три. Давай, народ, пошел. Два, три. Так где-то одна четверть пробежала, 3/4 стоит. Ну что, Зато как снимали, зато как снимали. что, хоровод будем? Чё прыгать, да? Эгегей. Как снимали зато. Что, вот если бы на руках все прыгать уже, да? Утонуть, да? Кто умеет? 11, а у Тани уж столько. 8, 9, 10, 11. Мне сейчас, да. Будет по 3 утрам часа утра. мастер-класс давать, как ходить по скайпу. Мне кажется, он уже не Что, ну покрутим? Хоровод, все будет хоровод, туда-да. Ой, ты по углям не хочешь, да, показывать? Народ, а кто-нибудь по углям умеет ходить? Вот народ решается, кто будет ходить по углям. Ну не сейчас же, друзья, пойдем сейчас перекусим и потом походим. Может, хоровод спрашиваете? Хоровод не надо крутить. Никто не хочет? Как раз на угольки подойдут через полчаса. Да, может, вот такой покрасивее. Ну что, пойдем? Так, ну вот сейчас идем к другому костру. Вот так. Игорь, обожжешься. Идем. Пойдем покричим, да. Берем кого с собой. Кого? Ребят, кто там? Ну, пригласи всех, кто пойдет, да.